Друзі, я всіх вітаю. Давно збиралася поговорити про тему Штучний інтелект та заробіток. Я бачу, багато AI-експертів цю тему підіймають і це здорово. Що я хочу сказати від себе? Дивіться, коли ми тільки ну, штучний інтелект так активно почав заходити на ринок, то дійсно це такий був вау-ефект. Що можна було там з там, якимись словами та а, клацанням одної кнопки створити якусь картинку, не треба її вимальовувати в ілюстраторах, в фотошопі, а вона клац і вже є. І це дійсно був такий вау-ефект, який заманював та а, привлікав. Ось, а, але це на початковому такому етапі. Зараз вже йде все к тому, що люди починають розумітись на штучному інтелекту в тій чий менш... меншій мірі. Може, навіть я і перейду на російський, мені так просто буде легше висказати свою мисль по цьому поводу. Вот, и когда человек в той или иной сфере, он эксперт, специалист, это не обязательно как, ну, там, инфобизнес, да, грубо говоря, это эксперт там в производстве, в продаже, в, в создании чего-то, в программировании, да, то есть это человек, который создает что-то, ему в любом случае помогает как-то искусственный интеллект или уже, или он все равно придет к тому, что будет использовать некоторые инструменты искусственного интеллекта. Ну, чтобы вы понимали, я думаю, что уже многие знают, что это и какие инструменты искусственный интеллект дает. Но, опять же, для любой сферы, как я говорю неоднократно, можно применить в той или иной степени инструменты искусственного интеллекта или нейронок. Человек пишет, да, идет в мовни модели. Человек занимается изображениями, картинками, идет там в генерацию изображений. Человек там занимается рекламными креативами, идет в видео. Кто-то там рисует персонажи для игр, ну, грубо говоря, да, тот идет в 3D-моделирование, где тоже уже интегрированы инструменты искусственного интеллекта. Даже в производстве можно помимо того, что оптимизировать производство, да, то есть сделать себе такого помощника, который будет просчитывать ресурсы, сырье, прогнозировать продажи, разрабатывать совместно стратегию. То есть он может заменить ни одного человека, ни одного специалиста. Я не говорю сейчас о том, что искусственный интеллект заменит людей или заменит специалистов. Просто, скорее всего, некоторые профессии, они должны адаптироваться или перепрофилироваться. Можно, ну, как бы я так выражусь, да. А, то есть э, надо учитывать, что э, с появлением нейронок, да, с теми возможностями, которые дает нейронка ты ну, можешь либо отстать, если ничего не будешь делать, либо наоборот впречься, да, или как-то впрестися, ну как, как это правильно сказать. <laughs> То есть ты можешь стать рядом и уже вместе с остальными людьми идти в ногу, изучать, что-то внедрять. Что касательно вот ну профессий творческих, да, профессий, допустим, там иллюстраторы те же, создатели рекламных креативов, ну эти люди, они просто будут быстрее это делать, будут более креативней ä, производить свои продукты. А какие профессии могут исчезнуть? Вот знаете такой ну по моему мнению, это двоякий вопрос. Какие профессии могут исчезнуть? Ну, копирайтеры, может быть. Но опять же, я думаю, что найдутся люди, которые не захотят сами писать даже с помощью чата GPT или каких-то других языковых моделей, тексты, они будут обращаться к этим специалистам. А вот эти специалисты, они смогут больше брать клиентов, обрабатывать информацию и больше зарабатывать. Я очень надеюсь, что мы все-таки э, не станем ленивые с появлением э, чата GPT, особенно переживая за нашу молодежь, действительно так и есть, а потому что ну, мое Поколение, оно трудолюбивое, мы э, любим что-то изучать, постоянно вникать, внедрять, а вот дети, которые наши растут, да, уже с новыми технологиями, вот их надо приучать пользоваться возможностями, а не облениться, вот. Это наша задача уже, ну, как взрослых, донести детям конкретно возможности и пользу, а не как перестать учиться, что-то читать и, и перестать думать. Нет. Поэтому что касательно профессии, что касательно инструментов, и самую такую главную мысль хочу сказать, что а, искусственный интеллект... Он сам по себе вряд ли будет как профессия, ну, скорее всего, это не будет как отдельная профессия, это просто будут специалисты уже со своими знаниями, которые владеют инструментами искусственного интеллекта. Вот, поэтому, если кто-то а, там обучается искусственному интеллекту и думает, что он а, пойдет завтра, заработает миллионы, ну, я вас разочарую, что это не так. И что, скорее всего, вам просто надо изучить еще какую-то тему, которая вам близка, которая вам нравится. И просто в эту тему интегрировать уже возможности искусственного интеллекта. Только так вы сможете зарабатывать какие-то ну, большие деньги, если вы будете большим экспертом в этой области. Вот. Вот это то, что вокруг мы все ходим, вокруг да около, и никто не знает. Уже не один человек по этому поводу высказался, а теперь я тоже добавила свое мнение. Я хочу, чтобы каждый понял и достучаться каждому, чтобы каждый понял, что это уже необратимо, и хотите вы этого или нет, что все равно он уже вошел в нашу жизнь. Где-то он вошел раньше в жизнь, у нас он чуть-чуть Позже, ну, все одно, це як интернета, інтернету, да, я сравнюю, як телефонов, телефонів. Тобто він вже вийшов і з цим треба вже це прийняти і просто по максимуму для себе взяти пользу, да, взяти користь для себе. Ось, це, не, не треба цього боятися, а треба цим вже користуватися. Тому. Тому починаємо вже користуватися і починаємо його вже внідряти в свою нішу. Все, дякую вам за увагу. Я трішки два слова сказала на цю тему, бо давно вже збиралася. Дякую.